Народ, привет! Сейчас расскажу, как избавиться от стука скобы суппорта. Вот я тормоза обслужил, все здесь вычистил, смазочку поменял, поставил новые направляющие, но все равно стук остался. То есть уже износ вот здесь в самом суппорте. Берем сверло 7,5, сверлим 2 отверстия, примерно миллиметра 4 глубиной. Я взял пружинки от ВАЗ-2108 КПП. В наборе идут 4 штуки. Значит, подгоняете высоту пружинки под свои колодки. Ну, можно на любых колодках так сделать. То есть у меня получилось вот так. Справа оригинальные стоят, слева я уже подпилил. Значит, капаем герметика туда по капельке, чтобы удобно было их вставлять. Вставляем пружиночки туда. Сейчас расскажу про один нюанс. Чтобы сама пружинка упиралась в металлическую часть колодки, а не в материал. Значит, вот пружинка, она стоит вот в одном положении. Если ее повернуть, то она будет наклонена в другом положении. Вот видите? То есть, значит, пружинки вставляем и крутим их так, чтобы они смотрели максимально вот в эту сторону. То есть прижимались вот к этой стороне. Тогда они будут давить на металлическую часть. И все будет нормалек.